Здравствуйте! Сегодня с вами снова Марина Петрушенко, и мы приготовим довольно-таки простое и быстрое блюдо. Это вареные яйца с колбасой в мультиварке. Для блюда нам потребуется 6 яиц, так как у меня 6 формочек небольшого размера. Яйца я взяла второго сорта, маленькие, чтобы у меня влезли в формочки не только яйца, но и колбаса. Можно взять колбасу, сосиски, отварную курицу, то есть то, что у вас есть и что вы больше любите. Также нам потребуется соль и сливочное масло для смазки формочек. Нарезаем колбасу небольшими кусочками. Вот на 6 формочек 3 кусочка, мне кажется, будет достаточно. И кубиками. Формочки смазываем сливочным маслом. Этим рецептом со мной поделилась наша подписчица. Большое ей спасибо. Тем более мой маленький сынок очень любит вареные яйца. Вот жареные и омлет почему-то не очень любит. Итак, каждую формочку смазываем сливочным маслом. Теперь в каждую формочку на низ накладываем колбасу. Вот что у меня получилось. И теперь аккуратно добавляю яйца, чтобы желток остался целым. В каждую формочку добавим немного соли, чтобы яйца у нас сразу были соленые. У нас получатся такие яйца на пару, а-ля омлет или вареные яйца. Формочки укладываем в корзину пароварки. В чашу мультиварки наливаем 1 литр воды. Сверху устанавливаем корзину пароварки и закрываем крышку. Выбираем меню, режим пар. Нам необходимо 15 минут. Для этого изменим время и нажмем старт. Через 15 минут наши яйца будут готовы. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Вот такие аппетитные яйца получились. Они очень легко достаются из формочек. Вот что должно получиться. Можем достать часть вниз головой, а часть вот таким образом, чтобы яичко было сверху. Очень аппетитно яйца выглядят в разрезе. Вот так. Вот так яйца выглядят в разрезе. Как мы видим, желток полностью приготовился. Если вам понравился рецепт, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, а также на наш семейный канал. Вступайте в группу ВКонтакте и в Одноклассники. Ссылки на ресурсы вы найдете в описании под этим видео, а также в комментариях к нему. Приятного аппетита и до новых встреч!